Так, всем привет, девочки, подключайтесь. Молодцы, что приходите вовремя. Очень пунктуальные. Слышно меня, Светик? Слышно, да? Все, хорошо. Смотрю, Светик другая мне мотает головой. Все, отлично. Ну, давайте, я думаю, будем, наверное, начинать, да? Другие подсоединятся, потому что у нас запись идет, а то будет у нас в самом начале тишина такая. Давайте, сегодня у нас итоговый костер за 3-ю неделю 10-го каталога. Каталог, я считаю, у нас сейчас будет каждый каталог все круче, круче и круче. Мы будем закрываться, у нас все круче, круче будут звания. И сейчас мы с вами поделимся итогами недели нашей бомбезной и послушаем сегодняшних наших звездочек. Они тоже все готовились, тоже все будут сегодня выступать. Кто не смог выступить, записали нам видео. Видите, все ответственно подошли к этому вопросу. И вот смотрите, вот эти результаты, да, которые будем показывать, они прям не точно, потому что кто-то не успел записаться, кто-то там не указал вовремя. Поэтому это примерно, а на самом деле это намного больше. Цифры намного больше, поэтому можно даже умножить их, возможно, на 2. Смотрите, за неделю третьей недели вот это у нас было 88 регистраций. Представляете? 88 регистраций, 62 рекрута и прирост в бонус-баллах 11 881. Я считаю, что это просто очень крутой результат. Давайте поаплодируем всем нам. Это наша совместная работа. Молодцы, вон Маша там аплодирует вовсю. Так, и полностью за 10-й каталог у нас было 214 регистраций. Это даже можно посчитать, у нас каталог 21 день, да, 214 регистраций мы делим на 21 день, это получается в день там очень много регистраций. 129 рекрутов и прирост в бонус-баллах почти 22 тысячи. И то тут не все, по-любому тут указаны не все цифры, все намного больше, потому что кто-то не успел, кто-то опоздал. И теперь давайте переходим к нашим медалистам, к нашим звездам. Кто же сделал этот результат? Вот эти результаты, эти цифры. Вроде бы кажется, какие-то цифры, но столько стоит труда, столько стоит энергии за этими цифрами. Поэтому давайте мы сегодня поздравим наших медалистов. Девочки, молодцы, прям с радостью вас поздравляю. Вера Каширина, Андреева Вера, Захарова Анна, Левичева Наталья, Хазбулаева Светлана, Воронкова Светлана, Лукашина Диана. Девчата, вы молодцы, мы вами очень-очень гордимся. Вот правда, это настолько такой, ну, можно сказать, труд, да, и вы отдаете свою энергию, и сейчас мы хотим вас послушать. Но смотрите, я вам сейчас включу, я остановлю запись экрана, остановлю показ экрана, и я сейчас включу вам запись Веры, пока, вот видно сейчас экран, я сейчас переключила, видно, да, я сейчас включу Веру Андрееву, она уехала в деревню, у нее там связи нет, но она все-таки записала свое видео, как она так делает, что у нее в день может быть 7 рекрутов. Представляете, в день 7 рекрутов, и каждый день у нее по одному рекруту. Я сейчас ее включаю, если все нормально, помашите головой, все ли слышно, и я предлагаю, наверное, я поставлю ее на скорость 2, да, но ускоренная поставлю, чтобы было побыстрее. Хорошо, не против? И сейчас она откроет все свои секреты, как так можно в день делать 7 рекрутов. Всем доброго дня, уважаемые друзья. Спасибо вам огромное за обратное слово. Совсем не слышно. Совсем не слышно? Так, не слышно никому, да? Ну, давайте как тогда сделаем, я тогда в чат перекину,
ее кружочки, ладно? Раз уж так не слышно. Мне слышно хорошо, но вот, видимо, видите, так через показ экрана не очень хорошо. Сейчас тогда я подключаю видео Светланы Воронковой, которая тронула всех до глубины души своими песнями. Сейчас, секундочку. Так, она у меня здесь уже открыта. Вот она на Ютубе. Сейчас подключу экран. Она записала специально такое видео классное. Я даже... Сейчас вы все увидите сами. Так, ага. Все, скажите, пожалуйста, видно ли экран? Видно экран? Да, видно. Все, отлично. Света записала специально для нас. И обратите внимание, она даже для этого зажгла костер. У нее там горит костер. Почему она не смогла присутствовать? Светлана у нас работает тамадой, и сегодня она выдает свою подружку замуж. И никак она не могла присутствовать. Очень важное мероприятие, но она все-таки для нас записала видео. Послушайте его прям каждое ее слово. Свет зависает, не слышно звук. Блин, что делать? Ну давай в чат скинь, в чат скинь. Да? Ну ладно, я так хотела послушать, она так классно говорит, потому что вот в этом бы формате было бы все здорово очень. Ну ладно, если не слышно, жаль, конечно, я все скину в чат тогда. Вот, сейчас, Светик, подключай тогда слайды, Свет Корнева. Подключай тогда слайды дальше, чтобы тебе было проще листать их. Друзья, меня слышно, видно? И слайды мои видно? Да, очень звонкий голосок, тебя слышно хорошо. Отлично, что меня видно, хорошо. Ну что, я вас всех поздравляю, наша тройка вожатых, конечно, вас поздравляет с окончанием не только этой недели, но еще и 10-го бомбического каталога. Мы с вами просто к концу так разогнали наш тип, да, наш паровозик, что просто вообще, да, действительно, Света сказала, что можно умножить на 2 смело эту цифру, я думаю, даже, наверное, на 3, потому что вот чего-чего у нашей команды не хватает, так это, вернее, чего у нас много, это скромность, да, все, кто-то боится, да, что я, да у меня все регистрация, да, или ой, да что я, там люди там вот это делают, вот нам с вами надо хвалить и уметь делиться даже малюсенькими успехами. Вы посмотрите, если нет одной регистрации, то не будет и 7 регистраций, да, если не будет 7, не будет и природа такого по команде, поэтому все наши складывать из маленьких успехов. Сначала сообщение кому-то написали, позвонили, где-то встреча, и вот эти маленькие успехи, они делают, конечно же, наши большие результаты. Вот, медалистов Света сказала, хотела самых больших активистов, как там в пионере было, Андреева 7 регистраций и 7 рекрутов за неделю, 100% включаемость, это просто вообще, так что кружочки от Андреевой Веры в чате будет даже еще лучше. Все абсолютно посмотрят. Шелухина Елена, тоже 5 регистраций, 5 рекрутов. Молодцы, девчонки, ждут вообще, поздравляем. Юлия Супонина из моей команды, из Подмосковья, 5 регистраций, тоже 5. Молодцы вообще. Просто, конечно, огонь. Это практически каждый день по рекруту. Это то, что нужно для роста вашего бизнеса. Левичева Наталья, 5 регистраций, 3 рекрута. Практически такое же, да, включаемость очень хорошая. Рамазанова 5 регистраций, 2 рекрута. И Лукашина Диана 3 регистрации, 3 рекрута. Умнички. А это, считай, раз в 2 дня. Молодцы. Вот видите, мы вам все
Аплодируем. Так, девочки, кто-то из вас готов выступить? Вот Андрей, Вера. Сейчас я посмотрю. Может быть, пишите. Ой, вы тут в чате, хорошо. Отлично, уже все переслали. Скажите, девочки, кто-то из вас готов? Можете прям сразу микрофон подключить и говорить. Левичева Наталья, можете говорить? Диана Лукашина, знаю, что вы давали согласие. Ждем вас. Диана, да, подключается у нас? Всем привет! Видно, слышно? Прекрасно видно и слышно. Ждем вас. Рассказывайте, как вы это сделали. Ну, сегодня хотела поделиться, вот, во-первых, конечно, про регистрацию. Вообще цель, конечно, каждый день, чтобы регистрации, в идеале рекрут, да, это такое правило, которое привили, наверное, наши наставники, вышестоящие спонсоры. Это тот показатель, который действительно приводит к росту, и всегда было желание вот именно как активно, да, двигаться, работать, развиваться. Когда уже принимаешь для себя решение расти в этом бизнесе, и какая-то энергия, да, такая уже совсем по-другому, ты без сомнений уже идешь к людям, и вот это, наверное, самый такой главный секрет. Рекруты у меня в основном именно по заказам, это клиенты, те, которые, ну, раньше, да, покупали через меня, я оформляла им, потому что очень выгодное предложение было, да, сертификат на 500 рублей, и также воспользовалась методом по старым контактам, тоже мне очень понравилось работать, это уже такие теплые взаимоотношения, плюс я работала по старым информационным листкам тоже. Очень хороший вариант для тех, у кого вот, кто уже давно работает, да, либо это ваши, то есть уже их не помнишь, но тем не менее люди помнят вас, что самое интересное, и теплые какие-то такие тоже взаимоотношения выстраиваются. Вот один человек у меня даже на бизнес, да, возможно, ну, рекрута еще нету, то есть заказ договорились сделать на следующий каталог, поэтому в воскресенье либо в понедельник ждем опять нового рекрута. Вот. И хотела тоже еще поделиться, но я так думаю, это позже, да, будет, по поводу нашего обучения от Екатерины. Сейчас, Светлана, или это позже можно будет сказать? Сейчас, да? Сейчас, конечно, говорите. Сразу выступлю. Хочу поделиться. Во-первых, я благодарна вообще и наставникам, да, нашим за такую возможность, потому что вот это осознание, что какую информацию, да, мощную, крутую нам дает вообще Oriflame, мы по факту с вами получаем второе, третье, кто-то, да, высшее образование, и это все бесплатно, друзья мои. Вот книги, я сейчас посмотрела, да, экономия, то есть если бы мы сейчас пошли с вами какие-то курсы получать, это же такой мощный самоанализ, такая разборкость самого себя, вот эти страхи, это просто, ну, это на самом деле трудности и страхи мои любимые две темы. И, ну, тут, ну, как не принять участие вообще, конечно, так было не всегда, и вот у меня конкретно на меня повлияла очень круто книжка «Делай просто делай», кто еще не читал, обязательно почитайте, очень крутая, это нам Антон Долженко рекомендовал, и вот я с удовольствием, прочитав ее, тоже очень многое поменялось. Почему я всегда выполняю задание сразу? То, что я, да, есть такая даже пословица, зачем откладывать на завтра то, что можешь делать сегодня. Вот, и здесь очень важно, как бы, те дела, которые мы не доделываем, да, в рамках запланированного сегодняшнего дня, это безумный груз, который тянет просто и не дает нам двигаться. И вот у меня сейчас даже без разницы, качественное там видео это записано, некачественно, если это у меня сегодня по плану стояло, главное сделать, без разницы, написать там как, да, вот
вот что на душе есть, то и делиться. Без разницы, там, красиво это получилось или некрасиво. Красота вырабатывается именно в процессе многократных таких действий. Вот. Ну и, конечно, очень здорово, что это еще и поощряется, да, какими-то вот медальками, вот этот соревновательный интерес, спортивный интерес. Мы все с вами вот именно в положительном формате, да, вот соревнуемся друг с другом, это тоже дает энергию, драйв определенный. И плюс, конечно, нравится, что вот литературу, да, нам дарят, книжки какие-то, вот это тоже очень ценно на самом деле. Любая книга даже, да, если ее приобретать, она стоит денег, у нас есть замечательная возможность бесплатно обучаться, еще и бесплатно получать вот такие шикарные книги и вообще развиваться, быть самим собой интересным. Вот, поэтому я очень благодарю вот за такую организацию шикарную, таких мероприятий, вот как лагерь наш, как в целом, да, обучение. Поэтому двигаемся дальше, впереди еще много чего интересного. Но у меня все. Диана, спасибо огромное. Вообще очень круто, да, на самом деле у нас все это бесплатно, весь шведский стол возможностей. Левичева Наталья, подключайтесь. Включить звук. Слышно меня? Слышно? Да-да-да, Наталья, все Да, отлично. всё хорошо, Ждите. Всем здравствуйте. Хочу сказать, что меня подтолкнуло резко начать работать. У меня получилась ситуация, я работала в найме, и нужны были деньги, нужно было срочно заработать, взяла подработку. В общем, получилось, что я с 7 утра и до часу ночи на работе, и я так подумала, если бы я столько времени тратила на Oriflame, наверное, результаты уже давно бы были. Я поняла, что я не хочу так работать. 2 недели вот в таком режиме я ушаталась напрочь. Много денег я не заработала. И это подтолкнуло меня к действиям. Плюс вот это обучение крутое, в которое я попала, начала опять по-теплому, как всегда. У меня по-холодному как-то еще не очень получается. Я иду через продукт. Мне легко рассказывать, потому что я его люблю. Вот. И получается, я делала заказ в первый день каталога, потом я насобирала еще один заказ, а потом сейчас такая вот эта акция была замечательная. Мало того, что бесплатная доставка, у нас дорогая доставка. Я в Магаданской области живу, минимальная доставка 600 рублей, и если заказ на 150 баллов, это 1000. И я об этом рассказала своей однокласснице. То, что сейчас идет вот такая классная акция, а ей понравился Novage. Она у меня приобретала уже капсулки наши с маслами. Ей очень понравился уход, вот эти капсулки. Я ей говорю, ты еще не пробовала пробник системы Novage? Это вообще еще больше кайфанешь, в общем. Я ей подарила этот пробник. Она попробовала, ей понравилось. Я говорю, ну что, давай тогда регистрироваться, потому что вот такая еще акция сейчас идет. Я считаю, что такой шикарный уход на 4 месяца, он и так недорого. А учитывая вот эту акцию, вообще получилось круто. Вот получилось 150 баллов первый рекрут. Второй я зарегистрировала свою сестру с целью сэкономить на своей доставке. И то, что 500 рублей скидка. То есть это была совместная покупка на 223 балла. У сестры было немного, в основном это был заказ мой, потому что я поработала с новинками. Вот пришли наши классные парфюмы с вот этой акцией. Мужской мне особенно понравился. Я вообще водные ароматы не очень, но мужской вообще меня просто потряс. Ну, а когда тебе что-то нравится, оно легко показывается, рассказывается. Я просто показывала его знакомым и тут же собрала на 3 воды. Шла целенаправленно именно с туалетными водами, с парфюмерными, а люди
заодно заказывали то, что им нужно. Что у тебя там еще вкусного? Я говорю, ой, у меня по акции туши идут, у меня это, у меня то там. Я говорю, уже 2-я неделя каталога, много продуктов уже нет. Ну, там действительно, если бы все было на сайте, заказ был бы более чем на 300 баллов. Вот, это была 2-я регистрация. Потом сегодня я вышла с Дома культуры, я там работаю. Вернее, я работала, а сегодня уволилась. Я решила, что надо мне уже заниматься только Oriflame, пора. Вот, иду, встречаю девчонку, она мне не моя хорошая знакомая, ну, просто у нас живу в поселке, мы друг друга многие знаем. Я ей говорю, Наталья, привет, ты в курсе, что я занимаюсь Oriflame? У меня бьюти-чат есть, умный шопинг с Oriflame. Там я показываю все акции, которые идут в каталоге, там выгодно, как делать выгодно заказ. Я это все показываю, рассказываю. Она говорит, не, я не знала. Я говорю, тебя добавить в чат? Она говорит, конечно. Я говорю, у тебя Telegram есть? Она говорит, ну, вроде есть. Я говорю, покажи мне. Она мне показывает, вот, а у нее, оказывается, Telegram не установлен, я ей тут же помогла установить. Она начала и, видать, не доустановила. Я ей сказала, что у меня есть группа в WhatsApp, а есть в Telegram. Telegram гораздо лучше, потому что он не забивает памяти, там и видео, кругляшки, ну вот, в общем, больше возможностей. Мы быстренько установили Telegram, я ее добавляю в чат. Потом она мне звонит, я ей показала, как делать заказ в бьюти-чате, то есть как пользоваться интерактивным каталогом и как быстро делать заказ, чтобы руками не вбивать, не писать на листочках коды и так далее. Она мне, пока я дошла до дома, она мне присылает заказ, я смотрю по сумме, я ей тут же перезваниваю, говорю, тебе выгодно зарегистрироваться. А она молодая девчонка, мама 4 детей. Когда заказ идет больше, чем на 2500, я предлагаю экономить. Ну, тем более такая классная акция. Вот у меня получилось на, сколько у нее, 58 или 59 баллов, не помню. Вот она сделала заказ. Получается, это 3-й рекрут. И 4-й мой рекрут, эта девочка оформилась, потом у нее какие-то там проблемы, она сказала, в этом каталоге она делать заказ не будет. Тут у меня еще посыпались мне заказы в личку. Люди звонили, что им нужно заказать. У меня, получается, 2 парфюма еще заказали. Ну, я как раз стояла у нее в магазине, говорю, ну и что мне, мы только заказ отправили, и что делать вообще? Всего 2 парфюма. Она говорит, ну, проводите через мой заказ. Я говорю, ну, хорошо. Она будет уже делать, она очень любит Divine. Divine идет в следующем каталоге. И на Divine я уже собрала 4 желающих наводы. Мы обычно стараюсь делать в нулевой, пока все есть в наличии. Потому что вот сегодня девочка, я ей показала, когда мы установили Telegram, попробовала она вот эту новую водичку женскую, она хотела ее, ну, плюс тушь в подарок, плюс карандаш. Ну, когда мы ее зарегистрировали, мы начинаем вбивать, а ее уже нет в наличии. И что делать? Хорошо, что у меня были пробники. У меня пробники не на все. Я сделала вывод, что надо на все парфюмы иметь пробники, хотя бы маленькие вот эти. Вот. И мы с ней подобрали другой парфюм. Она выбрала магнетисту. Она тоже идет по акции. Потом она сказала, что ей нужна тушь. Она хотела 5 в одном, она тоже закончилась. Я ей показала вот эта новинка, которая у нас щеточка сгибается. Она классная. Нет, сначала она хотела Giordani Gold. Giordani Gold у нас тоже уже закончилась. Ну, короче, подобрали другие продукты, которые нужны, и они все практически по акциям. Вот, и вот такой результат. И я очень довольна, потому что у меня в прошлом каталоге было 600 баллов, в этом 1040. Я подтвердила свои 9%. Вот. А сейчас я увидела условия новые, то, что компания возвращает подписки, то, что в следующем каталоге будут даже деньги, 30 000 можно заработать. И я думаю, как бы так поработать, чтобы эти 2500, мне 30 000 мало, я больше хочу.
Короче, я решила продвигать еще wellness. Я на Новый год весила 91 килограмм. Был какой-то гормональный сбор, я целый год набирала вес стремительно. Сейчас я сбросила вес на 15 килограмм, я хожу по поселку, это заметно, у меня схуднуло лицо, я вообще вся схуднула. Меня спрашивают, что делала, я рассказываю, что делала. Наш питательный коктейль плюс пребиотический напиток. Ну, плюс 10 тысяч шагов. Я сказала, если вы будете батониться на диване, все равно результата не будет. Надо двигаться, надо быть активным. Если вы хотите скидывать килограммы, пожалуйста, вперед из песни. И когда мы оформляли заказ на сестру, так как заказ был больше 150 баллов, я воспользовалась предложением, приобрела коктейль с 50% скидкой. Вот. В общем, я активно теперь еще и wellness продвигаю. Вот такие у меня планы, короче, наполеоновские. Хочу быстро, хочу добежать до директора. Я думаю, мой директор мне поможет. Вообще у нас команда очень дружная такая. Да и то, что я попала в такое обучение, я думаю, результат будет, лишь бы были действия. От нас зависит. Ну, вроде все. Если есть вопросы, задавайте, я отвечу. Директор с тобой готов и днем, и ночью работать. Класс. Вот, все, поддержка есть. Да, все получится. Самое главное, что ты сама веришь в себя и в продукт, и в компанию, и в свой результат. Это главное. Да, оно так и есть. Просто я же год назад еще была в Горном. Я когда побывала там, я там с разными людьми познакомилась. И вот настолько все разные, и у всех получается. Я так понимаю, что если делаешь, то результат будет однозначно. И у меня получилось за год в найме, что я работала, так получилось, что понижение доходов. Я думаю, нифига себе, у людей доходы растут, они работают, а тут еще и понижение. Ну и поэтому я решила уйти. Некоторые, конечно, смеются, говорят, там, что я сбрендила, там, все, кто попала и так далее. Но мне как-то все равно. Просто мне и люди нравятся. Мне чем нравятся сетевики, они позитивные, они не обсуждают какие-то там сплетни правительства и так далее. У них вообще этого в голове нет. Это вообще классно. Поэтому хочу, везде хочу. С нашей командой, у нас команда крутая, продвижение, командой горжусь. Вообще. И самое главное, как я попала в Oriflame, меня позвал Андрей Донцов. Я когда послушала, во-первых, они магаданские. Почему? Чем они меня подкупили? Бывшие магаданские, теперь они в Барнауле. Во-вторых, когда он сказал, что он был предпринимателем, Светлана, жена, главный бухгалтер, блин, ну такие люди, они никогда не пойдут туда, где денег нет. Так, ну, это по-любому. Люди, которые социальный статус выше, чем мой, если они пошли туда, значит, по-любому деньги есть. Я решила, что надо идти по-любому. И это меня очень подкупило. Плюс я наслышана была про продукцию wellness, что дети фактически перестают болеть, которые потребляют wellness. Знакомые мои 2 года уже, как говорили об этом, но как-то не решалась я все-таки. А тут получилось, что я после операции, была дорогостоящая операция, и я целый месяц столько принимала антибиотиков, как раз был ковид. И я приехала, думаю, вот если сейчас мне еще ковид я поймаю, вообще у меня такой страх был. И думаю, ну это пипец. Ну и тут мне рассказывают про wellness pack, я посмотрела еще, мне Света же сразу завела в чаты, в Академию красоты, потом добро пожаловать в Oriflame. И я тут же приобрела вот этот wellness pack. Благодаря wellness pack я целый год не болела вообще, что такое простуда, я забыла. И даже когда я простывала, как мои спонсоры меня научили, Андрей со Светой, в общем, если заболела, надо двойную дозу, короче, витаминов слопать и астаксантин. И все нормально вообще, все отлично, бодрячком. Короче, у меня даже ни разу не дошло до высокой температуры. И поэтому всем рекомендую. И вот это вот 2 недели, что я подрабатывала,
витамины дают реально бодрость, силы, короче, дают. Вот самое главное, потому что я уже не настолько молоденькая, мне 48. То, что я могла в 30 лет себе позволить, уже все по-другому. Но бодрость они реально дают. Это самое главное. Вот, так что я вам советую кушать эти витамины. Если у вас еще пока что нет денег, тогда научитесь в Oriflame зарабатывать, и чтобы вы это принимали на постоянной основе. Это продлит вам жизнь. Ну, все, наверное. Говорю. Спасибо огромное. Вот мне понравилось то, что вы говорите. Вот и сразу хочу сказать, что вы говорите сейчас на 9, да, процентах вы? Да. Но вы сейчас на 9, но в голове вы уже давным-давно директор с такими мыслями, потому что вы так мыслите, вы говорите, мне 30 тысяч мало, мне надо больше, мне надо то, мне надо сё. Вы жадина, нам именно жадные... Да, нам такие нужны жадные до знаний, жадные до путешествий, жадные до здорового образа жизни, вон, видите, я даже заикалась, жадные до званий, до денег, до всего. Это очень здорово, и тут вы такое привели, что и в похудении нужно действовать, да, и не только правильно питаться, но еще и ходить, и физкультурой заниматься. То же самое и в бизнесе. Главное делать, и тогда все получится. Да, у вас большое будущее, я вам прям желаю быстрейшего, как вы говорите, я хочу все быстро-быстро, ну, может быть, сильно быстро тоже не надо, самое главное, все поэтапно, но вы надо добьетесь... качественно. Да, главное качественно, конечно. Я вам желаю огромных успехов. Молодец. Спасибо, классное выступление. Спасибо вам. Так, Захарова Анна, подключайтесь, пожалуйста. Кажется, Ани нет Захаровой у нас, да, здесь? У нас осталась Света Хайбулаева. Может быть, Анна подключится чуть позже. Да, пока Света подключается или Анна, да, хотелось бы сказать, Наталья, ну вы, конечно, вообще большая молодец, через продукт, поэтому идут и рекруты, да, большие, то есть не просто регистрации. Конечно же, на бизнес не забывайте переводить. Хотелось бы еще про офлайн сказать. До завтра, если вы не в Барнауле, сделайте что-нибудь маленькое офлайн в вашем городе. Пусть это будет просто чаепитие, закрытие каталога. Позовите подругу в гости или поставьте коробку там пробников и позовите, скажите, девочки, распродажа, все можно нюхать, все можно трогать. И офлайн это тоже новые знакомства и, конечно же, новый товарооборот. Так, Светочка Хайбулаева, ты готова подключиться? У Светы у нас было 3 регистрации. А Светочек? Слышно все меня? слышно. Да? Опять не слышно. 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 Тебя хорошо Все. слышно. Да. Всем здравствуйте. У меня в этом каталоге 4 регистрации, 2 рекрута. Я вообще загружена полностью, но когда Женя Галун сбросил тут картинку с текстом «Начни сейчас зачитаю, начни там, где ты находишься, начни со страхом, начни с болью», ну и так далее. Я вот на себя это все примерила и думаю, боже мой, в «Газели» еду, Света опять же Корнева приезжает в офис, пока ее не было, все в картинке какие-то везде, все акции, все раскидывают. Я говорю, Свет, ну то ли у тебя на автомате везде все стоит. Она говорит, я в «Газели» еду, быстренько все раскидываю. Думаю, ну почему я-то не такая? Я же тоже еду в «Газели». Час туда, час обратно. Вот, стала так работать. Где нахожусь, там работаю. На Авито еще запустила объявление. Объявление очень простое, прям даже мудрить не стала. Помощник в интернет-магазин. Очень много откликов, но отрабатывать даже их пока не успеваю.
занималась заказами, акциями, тут все в куче было. Все сохраняю телефоны. Вот сейчас как раз рекрутинговая кампания начнется, буду отрабатывать все резюме. С теплым стала работать. Вот у меня рекрут из теплого на кальций, на парфюм. Ну, собственно говоря, если есть минутка свободная, сразу же занимаюсь рекрутингом. Вот, никого не слышу, меня слышно или нет, не знаю. Тебя слышно прекрасно, все, молодец. Расскажи, сколько кальция у тебя купили, и сколько у тебя личный получился товарооборот, и он за счет своих, или ты полностью собрала, что тебе помогло в этом? Я второй каталог полностью собираю личный товарооборот, потому что у меня, я по холодному работала, вот в последнее время очень было много регистраций, но я сама делала личный товарооборот, и я не умела учить. Как-то вот не хватало то ли слов, то ли чего-то. И вот эти два каталога я решила полностью собирать личный товарооборот. У меня в прошлом каталоге было около 200 баллов, и в этом каталоге 187. Но я бы еще больше набрала, но я стала уже предлагать, давайте регистрироваться. Многие теплые нет, мы у тебя будем покупать. Ну, это я уже на себя тогда оформляла, VIP-клиентов. Я, кстати, создала бьюти-чат. Из бьюти-чата тоже у меня заказы есть. Сначала молчали знакомые, я стала в личку писать. Ну, как, я добавила своих знакомых, не приглашая их, просто добавила. А потом стала писать в личку. Я создала группу, добавила тебя туда, вопросы, там все, ну, акции, все-все-все, и стала вот это голосовыми наговаривать. Вот, оттуда пошли заказы, хорошо, прям так включились. По группам в городе раскидывала тоже такие вкусненькие акции. Оттуда тоже пришли люди, тоже заказы появились. Ну, как-то вот отовсюду, везде люди, и везде, везде можно работать, и везде можно рекрутировать, оказывается. Наверное, не хватало мне картинки Жени Галуна, что можно везде работать. Так что вот так. Светлана, а как вы Да. писали в группе сообщения? Мне просто так интересно, вы акции прям в группу выкидывали? Я такой первый раз Знаете, слышу. да, я беру картинку красивую. Очень много же, вот Анна Шапира тоже делает видео даже из каталога вот с новым парфюмом. Кстати, вот у меня тоже мужской парфюм хотели заказать, но он уже закончился. Очень жалко, конечно же. Вот. Я беру картинку, одну-две, и текст подбираю какой-нибудь, ну, допустим, там Света Корнева создала чат «Невские соседи», и я туда закинула там: уважаемые соседи, очень хорошее предложение, ну и такой-то, такой-то парфюм, ну и все рассказываю, что такая цена, а сейчас можно и так, и с подарком, и всяко. И вот такие, ну, какие-то интересные такие объявления тоже, вот есть группа объявления Барнаул, туда закидываю, там мамочки, ну, всякие разные, которые в Телеграм есть группа, я туда закидываю вот такие объявления. Я могу сбросить чат, если интересно. Ну, да девчонки бросали, кстати, 101, как там, 101 способ заработка, что ли. Вот оттуда очень много беру информации. Но все равно интересно, поделитесь в нашем чате. Хорошо, конечно. Лаги. Хорошо, ладно. Спасибо. Очень много кальция, ну как очень много, для меня очень много. Наверное, я на себя заказала, наверное, 15, и у меня девчонки еще вот заказали, одна попросила 2 кальция, я предложила сразу же, говорю, у нас парфюм замечательный, она еще парфюм, вот хотела мужской, мужу и себе не было мужского, но в следующем каталоге закажем. Вот, сразу на нее оформила, и скидочка у нее хорошая получилась, и очень довольна она. Вот, потом еще девочка заказала тоже кальций, потом перезванивает, говорит: ой, что-то такие цены в магазинах на мужские дезодоранты, может, там у вас получше. Ну, мы еще ей насобирали там и дезодорантов, и наборов мужских, так что и там получилось 61 балл. Так что вот так. Классно, молодец. Стараемся. Друзья, Спасибо большое.
Спасибо большое, я хочу всем девчонкам передать. Вот Ирина Функ, очень-очень мне понравилось ее голосовое, там минута 20 всего про 2 позиции. Мне это очень-очень помогает вот работе с резюме. Вот это вот первое сообщение, я его под себя подделала, но очень замечательно, прям вот именно в наших реалиях сейчас, что бьюти-чаты, вот это, да, администратор, менеджер, очень хорошо. И вторым сообщением, уже заинтересованным, я уже рассказываю про интернет-магазин, про возможности, то, что мы со шведами сотрудничаем, что продукция, заводы, ну и самые вот эти вот очень-очень-очень тоже хорошо заходит резюме, очень прям вообще отлично вот эти 2 сообщения, прям спасибо большое девчонкам, очень много полезного, я прям для себя взяла, замечательно. Все, у меня все. Спасибо за внимание. Да, я хотела бы про Свету еще сказать, потому что у Светы такая интересная история. Раньше у нее было очень много регистраций, да, и они были пустые в большинстве. Помнишь, Свет, такой был период? И мы даже сели однажды и прозвонили каждого, просто каждому звонили, говорили, ну вы же для чего-то зарегистрировались, ну либо экономить, да, либо зарабатывать, ну почему вы ничего не делаете? Это было 8 марта, я помню, мы каждого поздравляли с 8 марта, чтобы, ну вот как бы начать с позитива. И вот, понимаете, мы нащупали, да, вот сейчас у Светы через продукт, да, пусть у нее объявление, резюме, бизнес она, конечно же, не оставляет, но через продукт включаемость гораздо больше, и знаете, как говорили, пассивный доход, да, с одной стороны у нас, когда у тебя есть лидеры, и они самостоятельно работают, а с другой стороны пассивный доход, когда у тебя потребители есть, когда они всегда приходят, любят продукт, когда вот они говорят, ой, да там дезодорант лучше и вкуснее, да, там и коктейль, и кальций, то есть когда мы влюбляем в продукт, в этом и есть наш пассивный доход, да. Спасибо. Да, еще хочу сказать, что у меня было очень много регистраций. Я за каталог, ну, у меня и 40, и 50 было регистраций. Я вот сейчас понимаю, что просто я сама училась давать информацию. Я ужасно боялась, у меня ничего не получалось, не складывалось, я и чужие голосовые отправляла, но я нащупывала, я искала, и все равно вот эти все регистрации, они как-то вот, наверное, очень-очень большую пользу для меня, ну, я действительно научилась давать информацию вот этими пустыми, хотя бы, пусть они и пустые регистрации, но я училась на них. Обратите внимание, да, было 40 регистраций за каталог, и при этом баллов бывало меньше, чем сейчас. А сейчас это 4 регистрации за каталог, да, но один день 3 сразу регистрации принес. Но баллов, понимаете, даже больше, чем те 40 регистраций. Очень пусть будет 4 регистрации, но они будут навсегда, на всю жизнь, они будут влюблены в продукт, чем будет 40, которые не поняли вообще, что они тут делали, да, которым мы звоним, они ни слова не могут нормально связать, почему они вот ничего не делают. Поэтому я вам желаю качественного роста. Главное не останавливаться. Вот если бы Света тогда, да, остановилась еще, не знаю, год назад, да, когда у нее было по 40 регистраций, она бы сказала, ну я же делаю, но почему-то у меня вот так, да. Если бы она, да, остановилась, она бы здесь у нас не выступала среди лидеров и уже имея какой-то результат. Я вот еще хочу сказать, у нас следующий слайд, лидеры по личному товарообороту. Дубук Татьяна тоже в нашей команде 405 баллов личный товарооборот. Лебедева Наталья, она у нас уже сегодня выступала. Наталья, спасибо тоже, что поделились. И Софиулина Светлана, у ее нету, да, среди нас, у нее 257 тоже баллов. Татьяна не может выступить, они там отмечают день рождения сына, но я хочу вам рассказать про нее тоже пару слов. Человек пришел через Инстаграм. Помните, мы с вами рекрутировали на этой неделе, я рассказывала, как делать
огонечки, да, на сторис, реакции. Ну, то есть это можно делать и в WhatsApp, на статус, да, то есть просто вот на себя обращать таким образом внимание. Она пришла на огонечек, то есть я ей поставила огонечек, и она перешла на мою страницу, увидела, хотя у нее очень хорошая должность, очень хороший доход. Она курирует серьезную компанию, которая занимается рекламой, видите, и она курирует не только в Барнауле, они очень много зависит, да, ну, хороший директора в нашей компании, даже больше. И она все равно была открыта возможность. Знаете, люди интересные, не те, кому деньги нужны, да? Бывает, человек 10 тысяч зарабатывает, и все устраивает. А бывает, человек 250 зарабатывает, и он ищет, да, что-то ищет, время ищет, какие-то другие возможности ищет. Думает, блин, а дальше что, пенсия, да? Вот. Когда человек ищет, он бывает и на 10 тысячах ищет, бывает на 300 тысячах тоже ищет. И вот она тыкнула просто по ссылке в шапке. Мы с вами тоже на этой неделе, когда рекрутировали вместе, да, мы оформляли страничку, то есть самое главное это создать вот этот рекламный баннер и создавать на него поток людей. И вот она пришла, мы с ней долго беседовали, и, конечно же, она говорила, только не продавать. Я здесь работаю в продажах, в рекламе, только вот не надо мне вот эти вот сумки, каталоги, коробки. Конечно же, я говорю, через интернет, да, причем, знаете, как интересно, ее организация тоже называется «Продвижение», как и наша. И в итоге бьюти-чат и Таня делает личные товарообороты 400-450 баллов и не меньше, да, у нее бьюти-чаты просто горят, там куча отзывов, человек тут же говорит, мне вот это, мне еще вот это, и вот это, в общем, у меня не так активно в бьюти-чате, как у нее, я у нее учусь, поэтому, когда человек говорит, только не продажи, у меня это уже не первый раз. Я уже даже помню, девочка тоже так же говорила, ой, только не продажи, потом все время мне в домофон звонила, у тебя есть каталог? Я вот по магазинам, а у каталога нет. А у меня всегда не было каталога такого бумажного, потому что я сидела такая деловая тогда, 4 года назад, все время работала через интернет. Я говорю, Галя, как ты говорила, что не только не каталог, а сейчас, и, кстати, тогда я человек прошла всю стартовую и распродала всю продукцию по этой стартовой, и на эти деньги отправила ребенка в лагерь, который на море, там, забыла, какой, Орленок или какой, в общем, такой вот хороший очень лагерь, который, ну, в общем, ребенок выиграл туда путевку, а не было у них денег отправить. То есть, когда есть мотивация, когда есть желание, человек даже с помощью просто стартовой программы, да, сделал такой результат. Друзья, ну что, нам нужно закругляться, да, у нас еще закрытие каталога, мы еще с вами не все сделали, еще не все лидеры у нас известные. Во вторник у нас будет официальное закрытие, да-да-да-дам, и открытие. Поздравим всех звездочек и узнаем все-таки настоящих еще тех, кто молчит, да, тех, кто ничего не вписывал, кто-то даже вообще, может быть, даже в чате нет, да, и что-то там бомбит. Так что мы их тоже узнаем, услышим. Кто в Барнауле завтра, лесные дали, 12 часов или кто рядом, да, это будет зажигательно. Мы нафотаем с вами контента, у вас будут очень классные летние фотки, продающие, которые помогут вам делать ваш личный товарооборот и быстрые деньги получать. Кто не в Барнауле, маленькое задание на завтра, всем прислать. Маленькое офлайн мероприятие. Пусть вы с подружкой посидите, чай попьете, но сделайте это, хорошо? Это такой, пусть будет для вас отдых и такое, знаете, такая награда за весь каталог. Вот нулевой день каталога – это единственный день, когда можно абсолютно со спокойной душой прям отдохнуть. Да? Вот прям сходите куда-нибудь в баню, на девичник, устройте офлайн, обнимитесь и, конечно же, подарите мои любимые сертификаты, да? Вот. Ну все, друзья, все, давайте закрывать будем каталог.
Спасибо, все большие молодцы! Юху! Поздравляем всех!